Всем привет, с вами я, Саски 0, и сегодня будет продолжение игры. Извиняюсь, что не выпустил где-то 2 дня назад примерно, но извиняйте, как-никак, ну, не было времени, вот. Ладно, погнали. Так, Пинкхаус, опять же в нем. Не знаю, это моя традиция спамиться в Пинкхаусе. Скорее всего, мы, ну, не скоро пройдем, но пройдем достаточно. Ну, короче, я думаю, кто понял, тот понял. Так, сейчас кое-что сделаю. Просто, ну, с прошлого видео осталось кое-что. Ау. У меня же есть машина. Дядя Вася в деле. Давай, беги. У меня стамина нет. Беги, да. О, гад. Тун-турун-тун-тун-тун-тун. Оп. В смысле? Закрывайся. Поехали! Уху! Ехай. Эх. Ой. Ой-ой-ой. Здравствуйте. Минус машины, окажись. Вот для чего кнопка эта. Просто в предыдущей серии, ну как серии, короче, в предыдущем видео по этому режиму я нашел эту кнопку и не понял, зачем она. Ну вот, теперь я понял. Так. Уху! Я рекламировала! Почему? Хм. Давай. Я, я вообще на карту не смотрю. Мне вообще пофиг. Так. Если что, это записывается во время стрима. Так что извиняйте на всякие. Да. Извиняюсь, но Steam это стрим, вырубить я его не смогу, потому что ну, я должен как минимум час простримить, а это будет тяжело. Ну как тяжело? После того, как я не стримил где-то примерно... Ой. В смысле? Все. Диван. Оп, диван. Оп, стол. Все. Все. Нет, я еще могу. Все. Блин, я постоянно забываю то, что... Ладно. Кстати, я пытался снять видео еще раньше, но у меня не получилось, поскольку... Ну, не получилось, в общем. Да угадай, я просрал машину. Да, я просрал машину. Замечательно. Как я Идем. Блин, такая проблемка, я забыл, где... Где... Оу, я забыл, где мое... То ощущение, когда ты забыл дом. Ладно, так. Мгм. Так. Корп? Что? Что? Инвестхилл? Если честно, я вообще не знаю, что это.
Ну, я и не против. Угу. И что? Ну, короче, пофиг. Давайте. Может он сюда приедет? Я не знаю, как он приедет, но он должен приехать. Дай деньги! Деньги! Отдай деньги! Деньги! Мясо хочу! Что? Что я ему крикну? Ладно, идем отсюда. Как-никак мне дом надо найти, да? Блин. Я вообще забыл, где я. О! Это означает то, что я знаю, где мой дом. Давай. Не, я не буду. Я знаю, в прошлом видео была ошибочка, когда я не мог вылезти. И не вылез. Мне пришлось ресетаться. Ну и... Короче, пупец. Так. Беру это. И... Ну ладно. Забейте просто... Так. Ой. Что? У меня сейчас 2000. Не знаю, на что мне сейчас копить. Если вы знаете, что сейчас копить, то напишите в комментариях. И, кстати, один мой подписчик, надеюсь, просто я еще вообще не разбираюсь в Ютубе, да, как я новенький, 2 месяца всего в Ютубе, да, 2 месяца. А вот в Твиче где-то примерно месяц, но я уже в Твиче все знаю. Ну, вот, если честно, на Твиче намного легче, чем в Ютубе. А, кстати, заходите на стрим. Он сейчас, скорее всего, он идет, потому что я это снимаю во время стрима, и, скорее всего, вы успеете зайти на стрим. Ссылка будет в описании. Так что заходите и читайте. Вместе со мной. Без меня не получится. Потому что я выведу всем. Турун. А, ладно, я, походу, себе мозг сломал, и вам сломал. Короче, радуйтесь. Так. Взял. У меня уже практически 3000, и это очень хорошо, я думаю. Логично. Так, утилити. Не, так. Так, ну давайте за 400. Все, совершенно все. Нет? Вентиляцию? Я, наверное, буду копить за 1000. Я все просто... Ну, понимаю. Стоп, я еще... Нет. Все, теперь у меня все железные двери. Даже вот. Это радует. Поскольку я... Стоп. Все. Я уже думал, все. Капец моей берлоги. А бочку внутрь. Нет? Да? Почему нельзя? Эй! Это обидно вообще. Все, спокойной ночи. Так, извиняюсь за звуки клавиши. Ну, в принципе, это у всех такое. У многих ютуберов. Ну и не только ютуберов есть такая проблемка. Так что, ну, в принципе. Ну, не ругайте. Потом я попытаюсь это исправить как-нибудь. Ой, даже не буду. О,
Оп, взял. Едем отсюда. Если я проеду, я буду мастером пролезания. Мастер-дрочик, короче. Что я сейчас сказал, не знаю, но мне понравилось. Стоп, а как я... Ладно. Я не мастер-дрочик. Ну, я, в принципе, даже рад, что не мастер. О, нет. Так. Где что-нибудь? Нет. Я хочу что-нибудь, что новенькое. То же самое этот. Как? Ладно. Я уже и оттупил вместе с Твичом и Ютубом. И, по-моему, я езжу по... Короче, поздравьте меня, у меня шиза. Да, походу и вправду шиза. Что? О, ожерелье. Ща возьму и одену на себя. На. Такое крутое. Уезжаем сюда. Блин. Я точно не понимаю, как это работает. Я, наверное, посмотрю потом в Ютубе или сейчас прямо. Посмотрю, как это ограбить, Карл. Может, дашь денег? Ой, утка дал денег. Ой. О. Посмотрим. Что сейчас с машиной бы? Ладно. О, пошел. Ела. Так. Сейчас. Извиняюсь за шум. Это просто у меня телевизор включен. У меня всегда включен. Извиняйте. 1000 есть. 1000 накопилось. Теперь могу покупать Wild. Что такое Wild? Это я второй или что? Где? Где Wild? Wild! Wild! Ё! Wild! Где? Почему на меня не работает? Не понял. Ладно. И так тупо, еще больше сломал. Понимаю. Короче, сегодня выйдет еще 2 видео, так что радуйтесь. И один будет тоже про сканера или про его лучшего друга. Не знаю, хз. Короче, посмотрим. Кстати, большое спасибо за 10 просмотров, или уже 11, или 12, или 16, 15, я не помню. Вы очень быстро просматриваете мои ролики, я очень рад тому, что вы смотрите мои ролики. Как бы вы могли просто меня не смотреть и просто забить на меня. Нет, вы не забили. И я рад. Ну, что меня кто-то смотрит. Все? Собрали? Все собрали? Ну, видимо, да. Логично. Мистер Логика. Так. По-моему, у меня сейчас взорвется машина. Да, если она взорвется, мне конец. Потому что она взорвется. Да? Да. Логично. Стоп, дайл? Тун-тун-тун.
Турутун, турутун. Ой, почему моя машина? Ладно. Так. Ну, в принципе, ничего страшного. Маленько до дома осталось. У меня нету машины, но, в принципе, взорвал. Ничего такого страшного нету. Так, кстати, сегодня, скорее всего, будет по Рагулю, либо по комьюнити Roblox. Вот. Я давно хотел записать, даже тогда, когда у меня еще не было мысли, чтобы включить микрофон или просто чтобы он у меня был. Ну, у меня и так его сейчас нет, у меня телефон, да? Логично. В общем, сейчас... Так, а на что я буду копить? Миша, радуйтесь. Короче, сейчас накопим на... на фронт, короче. Копим на фронт, я не знаю. Я не знаю, что такое фронт, ну ладно. Так, туру-тун, туру-тун. Спамьте. Все? Понимаю. Кстати, сейчас высветится штучка вот тут вот. У вас видео будет штучка на мое видео. Вы должны его посмотреть, я старался. Это как раз таки обновление по Роблоксу. Ну, короче, по Рагулю. И, кстати, будет... короче, просто зайдите, посмотрите. Мне будет очень приятно. А если вы посмотрели, ну, посмотрите и другие видео, да, как бы. Ну, а если вы все посмотрели, то уже не знаю. Заходите тогда на мой стрим. Или можете сделать наоборот. Мне все равно будет приятно. Карл. Я сломал себе голову, но ничего страшного, как бы, да. Ладно. Как-никак сегодня еще выйдет 2 видео. Это будет, ну... Я сегодня явно устану. Но все равно... Ой. Все равно... хотя бы вы будете рады. Да. Не то, что я, но вы. Как бы, да. Все. Так. Уезжаем? Уезжаем. Угу. Что? Что это? Ой. Что это? Что это? Я это не видел раньше. О! О! Это уже хорошо. А как? А как? Там есть что-нибудь? Да, там... Я так понимаю, это чья-то база. Не, я не могу сломать. Давайте посмотрим. Может быть, тут есть, кстати. Да, тут есть дверь. Я сломаю. Нет, не сломаю. Так. Ладно. Посмотрим тут. Их. Короче, посмотрим завтра. Я не знаю, как это работает, но посмотрим, короче, завтра. Ну или не завтра, короче, в следующем видео посмотрим обязательно. Я вам прям говорю, да. Типа давай, да. Короче,
Ну, или реально шиза. Это обидно, кстати. Ну, шиза. Короче, все. Давайте. Поехали отсюда. И сейчас дадим, у меня, получается, будет... Я не знаю, сколько у меня будет. Я себе мозг... Ладно. О, стоп. Я не знаю, кстати. Оно будет вот тут вот что-то? Что-то то-то. Вот тут что-то будет? Именно вот тут. Наверное, да, поскольку, ну, хз. Так, сколько мне осталось? Ну, где-то... 300 получается. 304 получается доллара. Ну, кэш. Ой. Извиняюсь, но это правило Твича, ничего не знаю. А это правило Твича. И не только. Так все делают. Так. Да? Ну ладно. Кстати. Вот тут вот будет штучка, и тут будет кое-что новенькое. Заметьте. У этого челика, скорее всего, вы даже не видели вот это вот, но я добавил на видео или забыл убрать. Скорее всего, я забыл убрать, потому что, ну, я всегда забываю убрать, но это первый раз, когда я именно вот прям забыл и не вспомнил, но убирать я уже не буду. Будет, не знаю, короче, для видео я буду делать специальную штучку вот тут. Только уже для видео, а не для стрима. Просто у меня на стриме всегда вот эта штучка. Ну, короче, это новенькая... Короче, моя новая шиза. Ничего не знаю. Мама, я тупой. Мама, я тупой. Сколько? 64? Да! Какой я умный! Вот тут вот машина. Здрасте. Извиняюсь, просто я маленько подболел. Что? What the hell? Я же отвечаю. Странная реклама. Просто я маленько приболел. Ну, не приболел, просто... по идее, сегодня стрим не должен быть в это время. Его вообще не должно было быть бы. Скорее всего, и видео тоже. Но нет, оно будет. И стрим тоже, но он уже идет. Короче, радуйтесь. Просто сегодня была очень плохая погода, очень холодно, и поэтому я не пошел в школу учиться. И я тоже я сейчас как дал. Ну, не буду говорить, как я сказал или что. Короче, я опять ломаю себе. Да тюка! Я не хотел! Что? Ладно. Короче, на этом видео заканчивается. Короче, подписывайся, или я тебе застрелю. Понял? Вот этим вот дулом. Понял? Короче, подписывайтесь. Ставьте лайки. Пишите комментарии. А я буду рад. Всем пока. Пока-пока.